Адіси Ніколаєву суми Києва срочно покинуть города куди? Куди угодно? Хорошо. Просто бігіть. Бегите. російський диктатор Путін просто з останніх сил продовжує погрожувати можливістю ядерної конфронтації між Росією та Заходом, переписуючи папірці та обіцяючи всім ядерний апокаліпсис. І буквально наступного дня пропагандисти висміють ці потуги. Говоря, что ядерных ударов не бояться на ведь у Києві, чудово понимая, что це просто блеф. Киеву не приходит в голову, что первый удар получит, собственно, само киевское начальство. А здесь не однако... Вряд ли ракета пролетит мимо Украины и пойдет искать сразу туда. Нет, но речь в доктрине идет на самом деле о том, что ракета пойдет искать туда. Что-то, ну я не так понял, ну ты сам сейчас вот, ну кому? Потому что по Украине это невели невелика проблема, то есть они рассчитывают проскочить, я правильно понимаю, если уж так, Киев по-простому. Киев, они надеются вовлечь и стать авангардом общей коалиции против. Не, Ваня, я так понимаю, спрашивает не то, что они там, этой провокации. Они рассчитывают героями и попадут в свою Волгалу, пух, прости господи, а то, что ничего не будет. Адже ядерний шантаж це єдиний інструмент, який зараз має Росія для залякування світу, і він точно не спрацює. Але вже в іншій студії кремлівського пропагандиста Владіміра Салавйова продовжують зустрічати барви і розказувати про міці їх ядерних ракет. Достанеться тим, котрої їх защищають. Они, Им во первах думають, що нічого не, не буде. А во вторані думають, що нічого да. не будет вообще. То есть ядерний удар, да й ваше удару нічого не Давайте. Да. загалом. РФ використовує ядерний шантаж, оскільки просто вже не працюють традиційні пропаганда і погрози, а також гаряча фаза війни. А ще погрози ядерною зброєю Росії є частиною зусиль Кремля спрямованих на самостримування заходу, а не є показником готовності. Росії справді застосувати ядерну зброю. Ми вже побачили справжній стан речей після невдалого випробування міжконтинентальної балістичної ракети Сармат за класифікацією НАТО САТАН-2 Росії на довгий час опиниться просто без технічно готової важкої ракети, і ось рівень чергової російської військової експертизи. Хадаріонок, який вижив з розуму, пропонує завдавати ракетних ударів е, по Великобританії. Я бы привлек к удару по объектам на территории Великобритании, обычным оружием для начала, крылатыми ракетами воздушного и морского базирования, нанес удары, например, по трем объектам. Это производственным площадкам концерна МБДА ЮКА, который занимается производством ракет «Шторм Шэдоу». Это, если мне не изменяет память, «Бристоль», это «Стивенш» и это «Болтон». Это вот где производственные площад, площадки находятся концерны БДА. В этих целях я привлек бы, например, 11-ю и 24-ю дивизию атомных подводных лодок Северного флота, 201-ю тяжелую бомбардировочную авиационную дивизию, удар бы нанес ночью, чтобы избежать... Ну, минимизировать жертвы среди гражданского персонала этих предприятий. И снес бы эти производственные площадки ну, до уровня земли, к примеру. Но раз вы так стремитесь нанести удары по нашей территории, то за все в этом мире придется платить. Ну, естественно, что могло бы быть после этого удара? Ну, в плане гипотетических рассуждений. Например, ну, сразу же, нет, этот удар должен быть непременно ночью. Почему ночью, я сейчас объясню. Утром там заседания, совещания, как же так, мы стали жертвой агрессии, нам надо немедленно ответить, надо задействовать статью 5 Устава НАТО, надо покарать тех людей, которые нанесли по нам ракетно-авиационный удар и силами военно-морского флота. В этом случае для начала напомню, что... Ну вооруженных силах Российской Федерации есть система стратегических действий, есть формы и способы применения вооруженных сил. И там есть такой раздел, он называется демонстрационные действия. Что подразумевает под собой демонстрационные действия? Это, во-первых, пуски одиночные пуски э, межконтинентальных баллистических ракет с обычными или ядерными боевыми частями. Это демонстрационные ядерные удары по пустынным районам Мирового океана и незаселенным участком суши. Это, наконец, э, ядерные взрывы, высотные ядерные взрывы малой мощности уже непосредственно на территории противника. Но, опять-таки, предупреждение, минимизировать ущерб, чтобы его вообще на данном э, этапе не было, но ну, просто предупредить. Как всегда бывает в таких случаях, маразматик, который называется экспертом, полностью игнорирует реальность и меркует так, как Россия является единую в мире ядерной державой и имеет какую-то суперзброю, которой больше ни в кого нет. И поэтому, как они только начнут заседать, чтобы действительно Дискуссия была направлена в нужное русло, в нужное русло. Демонстрационный ядерный удар э, или, например, э, в северной части, опять-таки, прошу прощения за довтологию Северного моря или э, в районах Атлантического океана, непосредственно прилегающих к территории британских островов. Ну, чтобы все видели эту вспышку, все население Великобритании, политики, военные э, и э, пришли к выводу: они а слишком ли мы сильно горячимся с этими ракетами. Реальність така, що ніяка Британія не буде спокійно спостерігати за тим, як у її бік вилітають російські ракети, а миттєво завдасть удару у відповідь ще на стадії підготовки ядерного удару до РФ. Як із цим ударом пораться російське ППО, чудово видно на прикладі нещодавно знищених обломками арсеналів зброї, тому не буде жодної демонстрації сили, а буде тільки ось такі лякалки. Нет. У нас идет сейчас война на наших инфраструктурных территориях. Владимир Плюс что? на наших русских землях. Владимир Владимирович, мы-то с вами мы понимаем, понимаем, что нам вообще. и Одесса в НАТО точно не нужна, и Харьков в НАТО, и базы НАТО на наших границах. А затем границ... есть места для нас святые. По... Ну, Париж. Да. Извините. Новый Париж. Не, ну, новый... не, Париж, а, Париж. Без трота откуда? У них ну, да. Где стоял русский казак, должны быть наши. Вот у нас генерал-лейтенант Грулев сколько в Германии служил. Его тоже тянет на родные места. Ну, тогда скажите, вспомните, що я в Нідерландії. Ви служили в Нідерландах. Вот, да. на, на, так. На да. Взагалі непогано було б ось цих провокаторів, які закликають до ядерної війни одразу прибирати як небезпечних суб'єктів. Я б советував жителям Харкова, Одеси, Ніколаєва, Суми Києва, срочно покинути міста. Куди? Куди угодно. Хорошо. Просто бігіть. Бігіть. пока у вас есть такая возможность. Бегите. Да, спасибо. Не можете снести на банковый, тогда бегите из ваших домов. А вот Олечке Скобеевой не дуже сподобалась заява президента Польши Анджея Дуде, який заявив, что кто первый застосует ядерную зброю, той будет проклятый. Ну и великая Польша, которая в качестве наказания для Российской Федерации в случае в применения ядерного оружия Устами Дуды обещает проклясть нас. Смотрите. Владимир Путин прекрасно понимает, как и его генералы, что тот, кто первым применит ядерное оружие, будет проклят. Они это знают и поэтому до сих пор его не применили. Они никогда не смогут избежать ответственности, если применят ядерное оружие. Даже в малейшей степени никогда. Мир никогда их не простит. Если есть желание кого-то проклясть, наказать еще раз, обращаюсь к Анже Дуда, это Соединенные Штаты Америки, первая страна, которая в действительности применила и ядерное оружие, и по части проклятия, естественно, совпадение, не намекаю вообще ни на что, но по возвращению из Нью-Йорка самолет Дуды не смог приземлиться с первой попытки, был вынужден уйти на второй круг, рассуждали даже на тему того, что самолет оказался на грани авиакатастрофы. Ввиду того, что на взлетную полосу рухнула птица, на полосу за птицей вышел орнитолог, и в этот момент самолет уже заходил на посадку, был вынужден развернуться. Но это про проклятие. Чуть-чуть. А что чегось у кремлевского блазня Соловьева выникло запытание, до як же китайских друзей. Послушайте. у меня вопрос к нашим китайским товарищам. Вы хотите, чтобы китайский мирный план серьезно рассматривался украинской стороной? У вас есть элементарный механизм, как заставить Украину вас очень внимательно слушать. Прекратите поставки FPV, квадрокоптеров и комплектующих беспилотным летательным аппаратом с территории Китая на территорию Украины и смежных стран. И все. Вы прекрасно знаете все схемы, через которые они могут пытаться затянуть это все на Украину. Прекратите, если вы скажете, что это приведет к большим бизнес-потерям, что-то мне подсказывает, что частный российский бизнес легко компенсирует вам все эти потери, скупив на корню производство, скажем, на ближайшие 3-4 года. Каким бы ужасным оно ни будет. Я думаю, что в крайнем случае можем пожертвовать вот, э, флот яхт. Вот взять и отдать. А на эти деньги вот, взять и закупить. Несколько годичное производство. Там есть очень дорогие яхты, уже коллекционные, не все уже арестовано. И что-то мне подсказывает, что как только... А мы же понимаем, что почти все, что летит с территории Украины в том или ином виде, ну, так устроен мир имеет некоторые комплектующие, произведенные в Китае, это моментально заставит нацистов тысячу раз подумать. И вежливость задать вопрос Зеленскому, ты головой думаешь? Безумец. Друзья, на тему все. Обязательно пишите комментарий, для меня это очень важно. И до следующего выпуска.